Диспетчером Днепровской электронической системы была команда, дана команда диспетчеру Днепроблэнерго о введении графика аварийных ограничений. Что предполагает собой введение графика аварийных ограничений и чем это вызвано? Это вызвано тем, что выведен в аварийный ремонт третий энергоблок Запорожской атомной станции и 18 энергоблоков тепловых электростанций по всей стране. Причина введения графиков аварийных ограничений – это также является дефицит генерирующих мощностей в энергосистеме Украины. Этот дефицит обусловлен недовыработкой электроэнергии по генерирующим станциям и, естественно, превышение потребления мощности потребителями всей страны. Естественно, это коснулось и нашей области. На нашу область доведено ограничение мощности 372 мегаватта, в том числе и по городу Кривому Рогу. Графики аварийных ограничений предполагают 10 очередей. Из них первая и пятая очередь – это крупные предприятия и средние предприятия. Шестая и десятая очередь уже затрагивают мелкие предприятия и в том числе и население. В основном, поскольку Днепропетровский регион, в том числе наш город, насыщен крупными промышленными предприятиями, то в 80% случаев отключение как весомый фактор по мощностям, как регулятор, это пока затронули предприятия нашего города. На сегодня уже эти графики отработаны, порядка 290 мегаватт по крупным предприятиям мы ограничили. По населению возможно отключение, длительность отключений минимально это 2 часа, максимально до 5 часов, в зависимости от состояния энергосистемы. Как правило, это время с 9 до 10 часов утра или же с 17 до 20 часов вечера. Это утренний вечерний максимум нагрузок энергосистемы. Уважаемые жители, попрошу отнестись к этому с пониманием. И это не значит, что все-таки электроэнергии не будет вообще, но кратковременное погашение возможно.